холодильнике витамин С для профилактики каждое утро, чтобы ничего не подцепить и чтобы метаболизм разогнать. На всякий случай химохим на случай болезни. Это сок нони концентрированный. С утра натощак. Попробуй хоть несколько дней, особенно если плохо себя чувствуешь. Вот это вот Body Slim в 2 стиках. 45 зеленых яблок. Вот это 2 стика в день. Здесь на 2 недели. Попробуй попей по возможности, с собой возьми остатки. А вот это фанзайм, который на столе стоит, экстракт ананаса, после приема жирной пищи, съедаешь и ничего не остается. Это твой спрей для горла, это нюхалка для носа, это градусники все здесь. И вот еще гранатовая красавица про запас. То же самое. Лучше 2 стика. Есть спирулина, вдруг неполноценно питаешься, чтобы без последствий 2 капсулы, 4 капсулы в день, 2 утром, 2 в обед или вечером, как хочешь. Запас стратегический я тебе оставила.